Всем привет, с вами снова я, Сережа. И мы продолжаем играть в Сталкер Ветер Времени. Что мы пришли на базу. Да, смотри. Честным людям мое как почтение. Ничего не изменилось. Но я только взял в руки абакан. Короче, музыкант из тебя. как вы уже еще поняли, я в один день по несколько видео. Что дальше раз летом у меня есть пауэрчанка есть, ну короче. Вы поняли, тоже есть там работа. Я же в деревне живу. Надо там сделать что-нибудь. Русском поехал. Ну, сейчас так, бассейн поставили. Пасно. Но все-таки отдохнуть тоже хочется. То все выпили автоматы, я снимаю видеоролики. Здорово, живая душа. О, я еще живая душа. Наконец-то. Ой, успокаивающая музыка на заднем фоне. Что она меняется? Нереально успокаивающая музыка. Все, я теперь запомнил. Код на... Ты не крепишься. Слушай, тихо. Сори, псушка. Ну сейчас попытаемся найти. Забери все. Сейчас сколько ты стоишь? 5К. Блин. Дорого, чувак, дорого у тебя все, дорого, да. А противогазик-то у тебя нет. Ну что, купим на букву. Доброго пути. Ой, спасибо. Мы, кстати, сейчас реально... Да! Еще раз. Шахтерский ремкомплект. Вот. А, да, кстати, давайте. Сейчас вот одну вещь пытаемся провернуть. Короче, идем к этому главному. Короче, вы поняли. Главному этих сталкеров. Да, давайте сходим как раз по главной сюжетке. Ну, думаю, мы, конечно, по лавке попремся все равно. Сейчас мы здесь это попробуем с ним, типа, поболтать. Мало ли, типа, реально ему там. Вот, чувак, ты нашел КПК, молодец, давай мне его сюда. Не заплатил. 1010, я такой, ну ладно. Чувак, спасибо. Мог бы там рублей 20 заплатить. Здорово, брат! Ладно, шучу. Давай, чувак. Судьба. Нет, от судьбы точно никуда не скроешь. Вот зараза. Что на роду написано, так оно и будет. Ну, давай посмотрим. КПК сапога. Последние заметки. Вот я трус. Поганый. И пацанов загубил. И сам, можно считать, не спасться. Почему же я такой по жизни? Я не могу выйти. Там монстры. Они меня съедят. Уж лучше здесь помереть. Не знаю, смогу ли я сделать это. Страшно. Далее все в том же духе. А вот то, что кого это заинтересует, не? Написать слабо? Ладно. Шучу. К наемникам, спасибо. Как бы я солдат этих конченых. Второй раз весь прибыток за месяц отобрали. Скоты. Ну что вообще жить, если такие расклады пошли?
Сидят, блин, на своих долбанных блокпостах. Держись, На удачи! горбу в рай въезжают. Так, ну мне ты покажешь идти в ту сторону, да? Так я никак не... Все, музыкальная пауза. Да здравствует рыжий лес. Привет. Может послушаем? Давайте чуть-чуть поставим, послушаем. Так, хорошо. Ладно, идем. Так, вот рыжий лес. А надо на каждом шагу сейвиться. Музыкант из тебя еще тот. О, музыкант из кого-то еще тот. Я знаю из кого. Из меня. Почему из меня? Я не знаю. Так, лесники, я, конечно, все понимаю, но... Какого фига у тебя тут горы? Давай. Может, поднимемся здесь. Да ну, серьезно? Это если я погонил карту. Это прикольно. Это круто, я баганул карту, да? Короче, стенка невидимая походила. Типа говорит, ну так, чувак, нельзя, ну ты что, ну не поправил. Подожди. Арт? Он просто так валяется? Подожди. Что у нас, медуза, да? То есть вот этот артефакт на полистойкость, ордец. Просто так тут валялся? Да ну, не гоните. Ну ладно, хороший артефакт, в принципе. А если так просто здесь артефакт валялся, можно чуть-чуть. Ладно, ничего не так. Ну я понял, нам по этой тропинке вот так обязательно идти. Так. В смысле моя мини-карта кого-то засекла? Ребят, мне это не надо. Караваны. Да, я зачем-то еще в радиацию самый полез. А зачем я его не сижу? Потому что я сам не знаю зачем. Не глазался я радиация? Да, нет. Не, радиация не наглотался вроде. Ну, вроде да, пока все вроде нормально. Ну что ж, я надеюсь, мы скоро дойдем до туда. Ну я просто даю огроменную кубу. Прикиньтесь, там сосочек. Реально, прикиньтесь, там вот просто толпа сосочей, ну или один. Стоп. Не надо на... В смысле, мне карта ничего не показывает? То есть, подожди, то есть это типа враг? Подожди. Да нет, я никого не вижу. Странно. Стреляй, можно, пожалуйста. Давай. Ты посмотри. Вот я ж допрыгиваю, да? Ну какая-то невидимость. Она говорит, типа, не. Идешь по низу. Спокойно, не спеша, да.
Он такой, да? По низу. Да, по низу, типа, иди. По-другому ты не сможешь. Ты обязан, типа, идти по низу. Еще какой-то арт. Да? Еще арт. Прям на дороге валяется. А я говорил. Сосыча. Где только это засранка? И что, понимаешь, что я большинство патронов впустую трачу, но он в инвизе. Ребят. О! Что он здесь-то делает? Это вообще как? Чёрт, ты вышел курил? Петя, хватит. Петь, ну не надо, ну Петя. Я ж дома, жена, что? Ты шо? Ребят, вы знали, как мне сейчас сыкотно? Я надеюсь, это никак не случилось. Когда он когда он увидит, типа... ранен. Ай, двое! Петя! Петя! Я твоего дружка валил! Не надо, Петя! Петя не стоит! Петя, я же предупреждал. Говорил же вам, Семёныч, купись только вот. Ой, Семёныч! Семёныч, не надо! Петя, не знаю, как Семёныч, как тебя зовут. Типа, чуваки, не надо. Типа, чуваки, что я вам сделал? Иди ты лес! Я понял? Пацаны, я ж просил, идите вы лес. Вот, а вы не хотели. Что ж вы такие? Кстати, арт какой-то, да? Или аномалия? А прикинь, если реально тут какой-нибудь арт есть. Да нет, это молчит. Место. Да, именно Шабакан. Ну зашибенно, да, мы так прогулялись. Ну, ребят, наш предпочел Петрович. Не пейте эту фотку. Потом лучше, чем нравится. Так, не, мы знаем. Отпусти. Не советую. Я не съеду. Так, подожди. А вон том, мне кажется... Ну не, ну там монолит, стопудово сейчас будет, смотрите. Вот если сейчас карта кого-нибудь заметит, то есть да, монолит. Да, мы точно когда не пойдем. У меня 6 патрон, осталось только... Сколько?
Я попрошу вас идти в жопу. Этот видео будет очень долгим будет. Но мне надо валить от кровососов. Нет! Бежим нафиг, вали отсюда! Пожалуйста. Пожалуйста, кровососы. Вступите, попадите в аномалию. Ну, пожалуйста. На. О, нет. Не через этот туннель, да? Все, они меня вроде потеряли. Что это звездецкий? Слушайте, они случайно же так это? Блин, да. Случайно, короче, это. Я понял. Ну тут что-то должно быть. Ладно, ребят, всем спасибо за просмотр. С вами был я, Сэр Сережа. До новых встреч, всем удачи и всем